Точнее, она развела. Скоро будут шашлычки. Мангал жжется! У нас мангал прожигает! Блин! У нас мангал, видите, там черненькое? У нас мангал прожгло! Блин, это новый мангал! Это опасно. Бляха-муха, улетела. Бумага летает! Синий. Он тут вообще синий. Блин, там синий. Дым синий. Обалдеть, сейчас картона нарвем. Захар. На меня! Он парит на меня. Это не я. Я умею аккуратно. Все, бревно жжет. Все остальное нам надо. Надо. Ну все, я его спалил. Блин, ну пофигу. Нет! Розжига лей, розжига! Блин, накрывай костер! Что ты орешь? Не ори. Блин! Мы выжигаем костер, у нас... Домой иди. Нет. Да. Блин, печально. Ну, короче, всем тихо, у нас тихая слежка. Там у нее огонь тухнет. Вон она гуляет там. Наверное, вам не видно, сейчас покажу. Вон она там гуляет. У нас тут скрытая слежка. Смотри, она туда зачем-то палку пихает. Идет сюда. Все, прячемся. Короче, ребят, у нас огонь сдох. Сейчас я вам там покажу, наверное. Вон, видите? Она зажгла его заново, она туда рожек пихает. Она туда рожек пихает. Короче, извините, что с вами не поприветствовался. Короче, всем привет, это мой первый влог. И в мой первый влог я решила разжечь костер. Ну, шашлык сделать. Ну, конечно же, погода хорошая. Конечно же, везде должен идти дождик. Ну, короче, идет дождь. Сейчас будем продолжать слежку с моей сестрой. Готовимся. Все, у нее сдох огонь. Сюда картонку. Но его картонка накрывает. Кстати, у нас нарциссы огонь есть. Наверное, вам не видно, но мне видно, что там есть огонь. Короче, у нас тут нарциссы. Короче, продолжаю следить. Как только кончится дождь, выйду на эфир. Вроде бы дождик закончился, но идет, конечно, мелкий. Сейчас я бегу в дровник. Вот, значит. И несу ей дров. Ты зачем огонь не долбаешь? Не огонь долбай, я пытаюсь сиську выжигать. Может, рожек дольешь? Зачем? Не знаю. Просто так. Ты бересты не взял? Нет, не взял. Иди с берестой. Ладно, пойду с берестой. Огород. Бересты много. Надеюсь, что ей хватит. Пока идем. Правда, не знаю куда. Курятник, кстати. Я это сегодня с него собрали. Вот. Не знаю. Сейчас будут шашлыки. О, меня подгоняют. Иду! На! Я иду за качельками, потому что я хочу качаться и снимать ее. Короче, запись включилась не по плану. Ну ладно, я достал качельки. О, она орёт, чтобы мясо сделала бабушка. Как вы понимаете, я делать этого не хочу. Поэтому буду снимать. Блин, ну он тухнет. Да, надо сейчас будет что-нибудь подкинуть. Скоро. Когда-нибудь. Не знаю, когда. Ну, когда-нибудь надо будет. Сейчас мы сделаем хорошие угли. И на углях будем жарить мяско. Собака. Майя, иди сюда.
Иди сюда, Майя. Молодец. Кстати, дворняга была. Сейчас не дворняга, сейчас... Алена, попс Алена. Ладно, ее зовут не Алена, а Майя. Только не моя, а Майя. Вот. Пока сидим за огнем. Что качество плохое? Съемки вот хорошие теперь. Сидим спокойненько, болтаем с вами. Блин, огонь тухнет реально. Ой, пойду бересту подкладывать. Не знаю уже, что делать, поэтому осторожно подходим, подмеряем бересту. Осторожненько подкладываем бересту. Подкидываем вот так вот. Вот, кажется, береста зажглась. Блина. Если эта штука, то будет очень плохо. Вот здесь. Ну, вот. Пока горит, пока будет гореть. Все хорошо, пусть горит. А я пока подожду, посмотрю на нарциссы, на жидкость для розжига. Вон там она стоит. Видите ее? Нет? Вон она. Вот. Так, пока будем сидеть и смотреть за этим всем добром. Сидим, скучно что-то. Там тучки надвигаются. Сейчас надо будет, как моя сестра, брать картонку, блин, и стоять над этим. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. Все. Петухи орут вовсю. Не знаю, что с ними делать уже. Стоит. Дождь. Ты это там давай, не гули. Бульку. Идет. Привет! Спасибо, я туда бересту подкинул, чтобы огонь не сдох. Наоборот, уже угли нужно. Ага. Ты сначала спрашивай, что надо делать. А он бы потух, огонь. Ты ушла. Ой. Бесконечная новая штука. И сначала не клади мясо, сначала ее надо обжарить будет, по-моему. Я не помню. Толком я не помню. По-моему, я надо сначала этот поставить. Хорошо. По-моему, ее надо на огонь поставить. Нет, понятно. Короче, если вы знаете, что надо с ней делать, напишите в комментарии. Опять начинается дождь, и она меня опять послала домой. Ну, конечно же, я не пойду домой. А вы что думали? Мы будем за ней опять следить. Где она там? Повтор. Повтор той же самой ситуации. Она также там стоит. Короче, она также там стоит и делает этот. Типа над огнем стоит. Вон там огонь уже затухает, блин. Печально. Собака куда-то ушла. Главное, чтобы она не посмотрела сюда, как в прошлый раз. Ну хорошо, то она в прошлый раз-то не посмотрела, а в этот. Вдруг посмотрит. Я же ей сказал, что я за ней следил. Но все равно, блин, слышишь это видео. Прячемся. Чтобы она меня не заметила. Короче, кажется, она начала готовиться
к этому. Зачем она взяла розжиг? Она же сказала мне, ух ты ж, набойщица палкой с огнем. Интересно, зачем ей огонь нужен? Она же мне сказала, что все, хватит уже, мне нужны эти угли. Хватит, прячемся. Блин, она меня чуть не заметила. Вот чуть-чуть она бы меня заметила. Смотри, тихонечко понаблюдаем. Что она там делает? Тихонечко. Присядь. Смотри, блин, ни черта не видно. Ладно. Придется выйти адрес. Блин, ребят, поставьте, пожалуйста, лайк. Если вы можете, подпишитесь на канал. Мне очень это важно. Мне страшно, чтобы она меня не заметила и не отругала. Спасибо. Спасибо, что лайкнул и подписался. У нас прекращается дождик. Спасибо. Вроде бы она затушила огонь. Это еще неизвестно. Да, вроде бы она его затушила. Хотя нет. Полыхнула розжигом. Полыхнула розжигом. Заново загорелся огонь. Она ярко. Сейчас пойду попробую с другого ракурса вас найти. Короче, вы поставили мясо. Все глаза болят. Сейчас я тебе принесу табличку, будешь отмахиваться ей. Табличка заражена. Блин, у нас мангал поджегся. Чуть-чуть он стал черненький как-то так. Печально. Почему она черная-то у меня идет? Вот. Ну, короче. Ира отмахивается табличкой. Угольки жарим, парим. Интересно, если мясо по-абхазийски, то оно куриное или говядиное? Или какой-то там, вроде бы, не помните, есть ли свинина? Второй раз прошу вас написать в комментариях. Свинина это или что? Не хочет жариться? Придется снимать тогда 2 штуки. И жарить их. Или 2 будут особо запеченные. Короче. Ждем результатов мяса. Как думаешь, они будут вкусные, мясо? Почему? Потому что было с этим, как его называют? Картоном, блин. С розжигом. Нет, не в этом дело. А в чем? Потому что я не умею готовить. Ну, я умею. Ты это делаешь каждый раз самостоятельно, да? Ну, мне, конечно, взрослые говорят, что надо делать, а так я сам делаю. Ага. А мне никто ничего не говорит. Ну, вообще, надо было подождать полное затишье огня. Ага, ты мне это раньше мог сказать? Нет? Ну, следующую партию сделать хороший. И так теперь будешь знать, что надо делать после полного затишья огня. Сама решила. Где эта хуета? Сейчас принесу новую. Не надо мне новую, мне нужна старая. Вон она, там, рядом с нарциссами. Вы ее, наверное, не видите, но ее подобрали.
Махает. Эй, махалей, махалей. Эй, махалей, махалей. А Юлька лошара. А Юлька в Питере. Лошара. А мы в июле или когда? А, нет, в октябре. Иди сходи за новой штукой и за тарелочкой. За новой штукой это как? За новую мясо, чтоб жарить. А, если бабушка уже замариновала, если она замариновала, то я тебе принесу. Да, и вилку Что принести? с тарелкой. Вилку с тарелкой и уксус. Ой, как его. Моя молодец, моя хорошая собака. Короче, включу продолжение после того, как принесу. Принесу я эту вилку и мясо ей. Вот это вот. Добро. Бабушка куда-то ушла, пока мясо греется в микрухе. Я не знаю. На. Клади на коробку. Все. Удачи. Бедная губочка, ее тут зажали. Не понимаю, ну готова. Вилку. Чего? Ой, блин. Ну вот то мясо надо снимать, потому что оно поджарилось. Вилка его не пихает. Чё с тобой? Чё с тобой? Ну так ты отойди. Промой водой глаза. Это плита потом сгорит. Не сгорит. Кто там поет такую фигню? Бубали, бубали. Напугали. Езжай быстрее, блядь. У меня уже глаза болят, честное слово. Куда езжать? Дым заварить. Мне этот дым глаза хуясит. Если мясо не протыкается, то готово. Это не готово. Это готово. Это супер готово. Петя, замолкни! Ну снимай уже мясо, которое пережарено. Ну ты сама просишь совета, я тебе даю. Петь, вы что там, яйцо что ли снесли? Уж когда у тебя там есть яйца, ты радуешься. Просто не знаю. Петь. Я пойду его проверять на яйцо. Всем удачи, я пошел проверять его на яйцо. Бабушке узнавать, где у нее мясо. Бабушка меня наругала, за то, что я у нее попросил мясо. Она меня наругала. Не знаю, она сказала, одно просит, другое просит. Ну пошла. Значит, будет пережаренное мясо. Не, если что, мы просто подождем затишье огня. Ну, короче, мне минус глаза. Кажись. Ну, Петь! Петь Петр, блин, орет. Гениальный. Короче, чтобы мясо не запарилось, я за ним буду следить теперь. Что у кого-то глаза запарились.
машина, она тяжелая. Она тяжелая, капец. Мясо тяжелое. Там одно мяско не прожаривается. Я его переверну, и пусть оно там... Переворачиваю. Ты ошпарить хочешь? Я не ошпарился зато. Чего? Зачем-то они меня отругали за то, что я перевернул мясо несколько раз. Зачем меня ругать? Я не понимаю. Умер огонь. Наггетсы! У нас огонь затух. Мам, у нас огонь затух. Майка не съест. Пусть посмеет. Нормально? Да. Ир, я пока посвяжу за огнем, когда тебя Настя мама заберет. Настя мама. Хласо. Выкини вот это все в огонь, я этот типа схожу за новой партиечкой. Когда ты это все. Давай, чей готов идти? Короче, поджигай, я пошел за берестой. Идем за берестой. Жиги нету у мамы. Мамы жиги нету. Уже не была жига. Но все равно спрошу. Мам! Мы развели заново костер. Точнее, она. Ирина. Давай сюда наггетсы. У нас говорит сырое мясо, не надо жарить. Хорошо.